дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней в серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасная далека, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, без чистого истока. Прекрасная далека, прекрасная далека, я начинаю путь. Слышу голос из прекрасного далека.